Не говори, без слов понятно, твоя предзимняя тоска. Она как море необъятна, как мрак осенний глубока. Не потому ли сердцу мнится зими венчально белый сон, что смерть костлявая стучится у нашей хижины окон? Что луч зари ущербно острый померк на хвойной бахроме? Не проведут ли наши сестры, как зиму молодость в тюрьме? От их девического круга, весну порочащих судьбин, тебе осталась лачуга, а мне медвежий карабин. Но было мне сожалея, мы предвесенье, как снега, о чем же сумеречно тлея вдыхает пламя очага. Или пока снегов откосы зарозовеют вешним днем, твои отливчатые косы затмятся синим серебром.